Добро пожаловать в мир товаров Safari 24 by. Сегодня к вашему вниманию представляю воздуходувку роторную, модель Lung 99800. Вот такое приспособление. Для чего нужна? Для раздувания каминов, гриля, да и костра. Что хотите. Принцип действия простой. Крутим за барабан и подаем воздух. Ну, можно и освежиться в жаркую погоду. Материал пластик, наконечник металл. Поставляется в такой коробке. В разборном виде снимается крутелка. Это наконечник. Купить такую воздуходувку можно на Safari 24 by. Стоимость вас приятно удивит. Цену узнать можно на сайте. Ссылка на сайт в шапке профиля. Удачных вам покупок!